Добрый день, дорогие зрители! Вы на канале IT Pulse, где мы рассказываем о технологиях и новостях про них. Здесь вы сможете увидеть что-то интересное про смартфоны, компьютеры, игры и многое другое. Сегодня мы поговорим о самой доступной механической клавиатуре на свитчах Cherry MX Red Aorus K7. Начнем с внешнего вида. Данная клавиатура средних размеров, и в ней нет ничего лишнего. Исполнена она в формате скелетон. Клавиши возвышаются над алюминиевой пластиной с окантовкой фирменного оранжевого цвета. Сама пластина загнута вниз ближе к пользователю, так что ладонь и большой палец во время игры или печати не цепляются за нее. Клавиатура полноразмерная и имеет 104 клавиши. Дополнительные клавиши отсутствуют. Управление плеером и звуком осуществляется через комбинацию с клавишей FN. Особенностью, которая сразу бросается в глаза, является сдвиг клавиш F1, F8 в левую сторону, где-то на полклавиши от привычного расположения. При этом блок клавиш F9 и F12 остался на привычном месте, из-за чего расстояние между F8 и F9 больше, чем между F4 и F5. К этому достаточно быстро привыкаешь и перестаешь обращать внимание уже после первого дня использования клавиатуры. Кейкапы обычные, выполнены из шероховатого покрашенного ABS пластика толщиной в 1,1 мм. Если возникнет желание или необходимость, их можно заменить на сторонние. Гравировка сделана качественно, латиница в верхней левой части, а кириллица и функциональные символы в нижней правой. В клавиатуре установлены механические переключатели Cherry MX Silent Red RGB с ресурсом в 50 миллионов нажатий. Ход клавиш мягкий и приятный, щелчков нет. Согласно спецификации производителя, сила нажатия 45 грамм. Порог срабатывания 2 мм, ход 4. Переключатель прозрачный, светодиод расположен в верхней части, из-за чего верхние символы на кейкапах подсвечены ярче. Пользоваться клавиатурой весьма приятно, причем как печатать, так и играть. Ход клавиш мягкий, со слегка заметным усилием при нажатии до упора. При быстрой печати появляется звук удара о пластину. Стабилизаторы, имеющиеся на длинных клавишах, тихие, звук нажатия на Enter тише, чем звук нажатия букв. А вот пробел дребезжит, что является распространенной проблемой всех механических клавиатур. Сейчас вы увидите тест работы с клавиатурой, записанный с микрофона камеры напрямую. Для работы и настройки клавиатуры есть приложение Aorus. В нем есть возможность сделать настройку своей клавиатуры, причем можно настроить не только подсветку. Благодаря софту есть возможность назначить на любую клавишу макрос или действие, несвойственное данной клавише, например, клик мыши. Перейдем к выводам. Aorus K7 можно назвать хорошим продуктом с приемлемой стоимостью и на текущий момент самой доступной клавиатурой на Cherry MX Red с полноценной RGB подсветкой и возможностью настройки макросов. Клавиатура приятно выглядит, и что не менее важно, ей вполне удобно пользоваться. Единственным минусом является то, что данную клавиатуру достаточно трудно найти в магазинах, если вы живете в регионах. Поэтому, если вы хотите себе крутую механическую клавиатуру, Aorus K7 вас не разочарует. Спасибо за просмотр, не забудьте оценить данное видео лайком и оставить комментарий. До новых встреч!